Первый год, когда бокс появился на универсиаде, правильно? Да. А, это, да, В принципе, я же так понимаю, это ну, где-то как-то можно сравнить с Олимпиадой по уровню противников, потому что многие говорят, что очень много тех, кто выступает на Олимпиаде, выступают и на универсиаде. Ну, я смотрел просто в интернете составы сборных команд. Ну, вот у россиян, по-моему, из семи олимпийцев шестеро боксируют. На универсиаде. Да, на универсиаде. То есть они ставку сделали на универсиаду. Очень много боксеров олимпийцев приезжает в других командах, смотрю, очень много. Ну, конечно, это не с Олимпиады, но, но тем не менее уровень будет очень высокий. Uh -huh. Тем более, что это универсиада, бокс первый, значит, этот вид. И всем, ну, конечно, хочется быть первыми, называть медали, попасть в историю. Я думаю, что там хорошая конкуренция. Но на данный момент значение uh -huh. универсиады в боксе ну, как престижность, возможно, победы. Ну, вы знаете, может быть, не гораздо не до конца понимают вот в Украине э, именно престижность университета. Дело в том, что, э, ну, конечно, приоритет у нас, кстати, Европа и мир, но дело в том, что э, никакой мир и Европа среди значит, аматоров по боксу не освещается так, как всемирные студенческие игры. Поэтому... Э, для людей, для обывателей, если боксер проигрывает на универсиаде и так, телевизору показывает, это удар по престижу нашего вида спорта в стране. А там, если он проиграл на Европе, об этом мало кто знает, если кто-то в интернете прочитает, понимаете, разница большая в, в телекартинке, в телеосвещении. Поэтому, конечно, и россияне это все поняли, поэтому они команду такую боевую выставляют дома, значит, послали на Европу практически там... Второй состав, хотя и те достаточно успешно выступили. Но тем не менее, я все-таки считаю, что должно быть больше было внимания к боксу на универсиаде, потому что за прошедшие 2-3 года усилиями вот этой золотой когорты, наших золотых мальчиков, и Усика, и Ломаченко, и Беринчика, ну всех этих ребят, и Гоздика, и Трофанова, бокс наш на такой высоте ну, оказался в мире. Ну, вы понимаете, не всем это нравится. Но, естественно, есть конкуренты. И, конечно, если там есть какие-то, значит, э, проигрыши, то это уже идут разговоры, что ага, ну, это Украина уже не такая, бокс не такой. Поэтому мы все равно должны поддерживать реноме нашего вида спорта и тех ребят, которые э, это реноме завоевывали, хотя бы вот два-три парня из этих ну, с нами они вместе будут. То есть ну, будем боксировать, там уже. Смотрите, вопрос такой. проводит а, же универсиаду универсиад, Всемирная ассоциация всемирного. Да, да, по-моему. Да. По Но судить будут. А, Аибовские тренеры, да, Аибовские судьи приедут люди с АИБА, контролеры, и там все по правилам ассоциации близкого бокса И Решать будут именно в бокс, будут решать Аибовские функционеры. Я за свою, свою жизнь насмотрелся и на Олимпиадах, и на чемпионатах мира, и Европы, что ну, если убирает Вася Ломаченко, пытается, то он, понятно, что с остальными тоже церемониться не будут. Но здесь уже ничего от нас не зависит. То есть мы будем боксировать, ребята мы ну, постарались их подвести э, к тому пику каждому, на который ну, они способны, а дальше уже там, как, ну, грубо говоря, карта ляжет как сложится все. А что... вот вы говорите, вы просматривали составы. Наиб... Кто наиболее сильный для нас сейчас конкурент? Ну, россияне. Россияне. Конечно. Да. Но они дома. И понятно, что они при, при всех делах, э, равных всех условиях, все равно они хозяева и как-то дома стены помогают. И... Ну, я понимаю, что все равно будут. При всех равных делах руку поднимать россияне. Ну, я не, не оправдываю заранее. но, допустим, на Европе мы боксировали сейчас. У нас были три очные встречи с Россией. Мы два боя выиграли. Причем убедительные. И один так такой равненький бой проиграли Хотел вас спросить, а как отбирались ребята на универсиаду, ну из, из, из сборной? Проводились, во-первых, все студенческие игры. Угу. И ну, многие ребята оттуда. Конечно, не все. Не были. все, конечно, не все. Но у нас люди были задействованы: в WSB, это и Гвоздик, и Беринчик, и Митрофанов. Это тот же Ильницкий там боксировал. Поэтому мы уже исходили из того, что надо брать сильнейших. Угу. И Собственно говоря, здесь может быть не трех-четырех, ну я не считаю Усика, допустим, и, и Василия Ломаченко. У них там свои сейчас дела, они там пытаются, да, устроиться. А из всех остальных здесь буквально не хватает, может, 3-4 боксера, которые, может быть, бы усилили немножко. Но они боксировали на чемпионате Европы, который прошел буквально месяц, месяц не прошел. Поэтому здесь спасибо, что у нас такой состав еще. Приличный, будем говорить да. Не идеальный, но во всяком случае, ну, уже не стыдно запасовать. Кто-то из ребят уже, фактически из ВСБ недавно вернулся, кто-то просто работал в общем. Согласен. В а кто-то да, со сборной командой работал, а кто-то дома работал. Вот мы вот в этом сборе последнем постарались привести к общему знаменателю, чтобы они где-то подтянулись. Но чувствуется, что возможно кто-то уже подустал. В принципе, мы знаем нагрузки, кто, кто какие из ребят получал, в. Ну, предыдущих месяцах, поэтому у нас тоже дозировано одним даем больше, одним меньше, то есть так, чтобы они к пятому числу где-то подошли одинаково, более-менее. Ну, я не видел такого. Для нас главное, знаете, как говорят в боксе старички, главное не перетренировать, то есть чтобы люди не были ну, усталые, раздраженные, там уже. лучше недотренированные, чем перетренированные, чтобы свежий был. Ну, у нас вроде как оно... Ну, пока травм нет, и настроение неплохое у ребят. Вот там посмотрим. Ну, это бокс. Здесь настолько все да, понимаете, там где объективный вид спорта, где нет очки, где секунды, где секундомера нет, здесь очень сложно. Или там штанга, где там ну, вес фиксированный. Ну у нас, понимаете, настолько все зависимо от факторов. Здесь даже не знаешь, вот, и за судьями смотреть надо. Из какой страны человек, и, и где следующие соревнования будут, которые там ну, людям стараются помочь тем, кто там. Ну я уже так кухню рассказывает. Вот это еще объясните, смотрите, вот сейчас вот, допустим, дай бог, а Универсиада будет постоянно проводить соревнования по боксу? Не будет. Не будет? Нет. Нет. Это один раз вот россияне. Может быть, кто-то возьмет из каких-то стран, понимаете, какая ситуация? Они дают стране три вида, на, по-моему, на, на выбор для себя, как, как, что они хотят. Вот россияне взяли самбо, бокс и ну, борьба на поясах. Я такого, честно говоря, только слышал, что такое есть какие ПСА, какая, кто там будет учиться. Ну, нельзя. А, на выбор дополнительные? Дополнительные, дополнительные, да, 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 да. И следующая универсиада бокса уже не будет, если только та страна, которая будет проводить, сама не захочет этот вид взять дополнительно. А почему бокс не включен в... Это не ко мне вопрос, Вы знаете, я или... не знаю. Нет, не знаю. Ну, то есть фактически можно сказать, что это уникальная возможность. Да, это уникальная возможность. Может быть, первый и последний раз, чтобы ребята завоевали медали на соревнованиях специфических, эксклюзивных. А вы не знаете жеребьевку, как будет проводить? Еще неизвестно. Ну, она электронная. ну, вот это я не знаю. Если, по идее, не должны, потому что это не чемпионат мира, Европа не Олимпийские игры. И здесь многих боксеров вообще не должно быть в рейтинге этих, кто будет участвовать, студенты. Насколько большая велика вероятность в аматорском боксе сейчас, при теперешних правилах, закончить бой нокаутом? И изменится ли это со снятием шлема? Ну, то есть вероятность нокаута. Ну, шлемы они не сильно влияют. Шлемы они предохраняют боксера от э, ссадин, рассечений. Давайте сразу говорить. Удар, который идет по голове и по шлему, оно сотрясение одинаково. То есть вероятно, оно все переворачивается одинаково. Вопрос в том, что нокаут это бывает и в шлемах. Дело в том, что просто сейчас поменяли перчатки, они стали помягче и кулак не доворачивается. Поэтому в аматорах Резко упало количество боевых преимуществ. Ну, я именно нагнал эти тяжелые нокауты. Но сейчас, если поменять перчатки опять, ну, сделают опять эти жесткие перчатки, то люди будут падать, конечно.